Всем привет, привет, ребята, с вами Киберпапа, и сегодня я вам тут сейчас расскажу, как поменять язык в игре World of Tanks, не только в ланчере, но и в самой игре. Если вы хотите перейти на украинскую мову, заходите в настройки, выбираете с русского украинская мова, ищем украинскую мову. Вот она, украинская. И сохранить. У вас ланчер на украинской мове. Если вы, ребята, хотите перейти на украинскую мову в игре, вот самое главное, на игры нажимаете, на вот. И выбираете вместо русского украинскую мову. И у вас будет все украинскую мову и вас подгружается украинская мова. Также можно выбрать любую мову, немецкую, американскую, какую хотите. Дуже дякую, что смотрели. Не забывайте лайки, подписывайтесь на наш канал. С вами был Киберпапа. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.